Доброго ранку. В ефірі програма рано вранці настав час нашої постійної рубрики «Гостєвий майданчик. Сьогодні у нас у гостях режисер Наріман Алієв, який розкаже, що нового відбулося у його творчому житті з моменту нашої останньої зустрічі. Доброго ранку. Доброго утра. Нарімане, ви були у нас у гостях майже півроку назад. Правильно я кажу? Ну, практично. Да. Що нового сталося? А, ну, що нового? Мой короткометражный фильм «Последний синцесс без тебя» был отобран в конкурс Берлинского кинофестиваля «Берлинале», который пройдет в феврале. И, собственно, я и мой фильм будем представлять Украину в этом году на таком большом кинофестивале. Да, также продолжаем э, продолжает существовать наша громадская организация «СУКС», участное украинское кино которая продолжает поддерживать и возрождать молодое украинское кино. Вот, то есть планов очень много, очень много у нас э, проектов, на которыми мы сейчас работаем, как-то так. Хочется поговорить больше про ваше короткометражное кино. Вы долго его снимали, где вы снимали, про что вы на? На самом деле снимали мы его недолго, мы э, снимали его в августе 2015 -го года в Крыму. Вот. Это семейное кино, мне помогали мои близкие и друзья. На площадке всего было четыре человека, это я, два моих доверенных брата, которые играли главные роли, и еще один доверенный брат, который записывал звук. Эта история посвящена моему родному брату Арфану Селимову, который погиб в 2010 году в автокатастрофе, поэтому достаточно личная и поэтому семейная, скорее всего, история. Вот. Снимали мы всего четыре дня. И эта история рассказывает о том, как два брата отправились в путь, чтобы отпраздновать день рождения третьего брата. То есть все достаточно просто и лаконично. Я как раз хотела запитать про эту подивь, которая произошла в 2010 году. Вы Одразу зрозумело, что про процесс снять кино, чи это, как-то у вас народжувалося згодом? Да нет, нет, знаете, такое лучше оставить э, где-то в себе. Это ж кино больше не об этом, это она посвящается ему, и кино больше говорит, что что происходит вокруг такого события, да, то есть имеется в виду. Воно не говорить о смерті, оно не розказує нам о смерті, оно говорить, як з цим жити далі. Просто ті події, які відбулися, вони змусили вас рухатися і не зупинятися, наскільки я пам'ятаю. А, звичайно. Ви дуже змінилися з того часу. Можливо, можливо, це со стороны, кажучи, лучше видно. Да. Чи складно було попасти до цього конкурсу, щоб бути відібраним? Насправді процес там там Очень простой, то есть ты снимаешь кино, заполняешь заявку, отправляешь, а ее рассматривают и говорят, и ты прошел или не прошел, но там просто огромнейшая конкуренция, там тысячами работ, э и поэтому это, так скажем, ну, очень большое событие, когда ты, ты входишь в двадцатку, из которой будут выбирать победителя. Э тем более, что получилось так, что э После того, как э, Берлин меня пригласил уже в конкурс через две недели, э, мне пришло приглашение с, Рота, с Роттердамского кинофестиваля, которое входит также в десятку лучших в мире, э, с приглашением в официальный конкурс короткометражных фильмов. Но мне пришлось им отказать, так как возник конфликт интересов и оба фестиваля требуют мировую премьеру. Э, так как я уже подписал документы и дал согласие Берлину, мне пришлось э, очень аккуратно отказать Роттердаму, но как мы с ними очень хорошо пообщались, будем надеяться, что в будущем нам еще удастся там и а у них показать. Могли бы они уже питы на поступки? Да, не, не все не все так просто, ведь это тоже фестивальная политика, это тоже огром огромная такая структура, ну, огромная вещь, которая влияет на все. С какими сложностями вы стыкаетесь на шляху до таких фестивалей? На самом деле трудностей нету, есть только помощь, есть хорошие люди вокруг, и когда они есть, все на самом деле легко, потому что, <связь> опять же, мне все, очень сильно помогают мои э, друзья, которые, с которыми мы организовываем громадскую организацию СУК, и также я очень хочу поблагодарить Всеукраинский благотворительный фонд «Инициатива ради будущего» и лично Игоря Николаевича Янковского, которая посодействует в том, чтобы я лично отправлюсь в Берлин и представлю там свой фильм. Вот. Также ну, этот фонд вообще очень хороший, потому что он он единственный, скорее всего, в Украине, который активно поддержит молодых кинематографистов. В частности, в Берлине он поддержит меня, а также еще четырех представителей украинского кинематографа, молодого украинского кинематографа, который отправится в Берлин. Это Максим Ксенда и Максим Сердюк, которые будут презентовать на Co-Production маркете в Берлине свой Проекцию полуметражного фильма Танк uh, Катерина Горностай, которая выиграла национальный конкурс молодости в 2015 году, и также Никона Романченко, которая выиграла национальный конкурс молодости только в 2014 году. Прям вот такая да. команда переможцев. Мечты, да, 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 То есть, и, и опять же, например, сказать о сотрудничестве, то есть, сейчас на данном этапе. СОК сотрудничает с фондом «Инициатива Ради Будущего. В проекте мы запустили конкурс короткометражных фильмов «Украина: Шлях до мира». Мы сейчас отбираем заявки до 10 марта, подыскиваем жюри. То есть у нас тоже очень большие планы на хорошее жюри, из которых мы отберем там, 20 работ, покажем их на большом экране в Киеве. И в чем замечательность этого конкурса, что призовой фонд составляет 270 тысяч гривен. Mm -hmm. То есть первый, cool. да, да. первое место 100 тысяч, второе 70, 000, третье, пятое, э, третье 50 тысяч и еще есть приз зрительской симпатии, который также даст 50 тысяч гривен э, одному из участников. После этого мы не бросим эти, этих режиссеров эти работы, мы также все эти работы будут показываться на днях украинского кино в Европе и в мире, которые э, постоянно устраивает э, фонд Игоря Янковского и э, будем э, сейчас в планах тоже сделать опять же делегацию, но уже на другие большие фестивали э, мира, чтобы отправить туда режиссеров, их фильмы, то есть э, для, на кинорынки для представления своих работ, да, но дай бог, чтобы и они тоже прошли и представляли Украину на фестивале класса А. Вот. Вы сами выбираете, на какие фестивали вам отправлять свое кино? Да, да, то есть это, ну, есть определенные, скажем, гиганты, да, то есть, ну, всем известная тройка, это Канны, Берлин и Венецианский кинофестиваль, также сейчас очень большие обороты набрали, Міжнародний фестиваль в Торонто, Роттердамський кінофестиваль, там Лакарна, Карловари, то є, ну фізик список да, то есть, ну, и может, ну, то есть вибори много да, есть, на будь-який вкус, цвіт, скажем так. Чи будете ви хвилюватися, коли будете презентувати своє кіно? Нет, на самом деле, что мне волнуется? Кино то уже снято. Там. Мне просто на самом деле интересно, как отреагирует зритель на это кино, как оно будет ли у него какая-то рефлексия, будут ли какие-то эмоции. Дойдет ли оно до него? Для меня это самое важное. То есть я пока знаком, что его уже ведь брали. Ну как, я вам не, не, не знаю, не знаю. Вот, вот я вот хочу вот это понять, да. То есть, ну, я очень надеюсь, что мое кино дойдет до зрителя, что, кстати, после Берлина мы сразу же хотим устроить э, огромную премьеру в Киеве, где мы покажем все мои три короткотражных фильма, которые я сделал за три года. Это танк на хайтмах, вернуться с рассветом Си Севем, тебя люблю и Синсис без тебя. То есть это будет такая, такая крымская трилогия моя. Вот, и это будет премьера в Украине, в частности, скорее всего, это будет в кинотеатре Украины, да, поэтому это я еще не могу, мы сейчас обсуждаем детали и даты, то есть, ну, за новостями следите, если все будет хорошо. Будем остаткувать, сможем... да. может, вы до нас придете, как раз расскажете, так, -то, как с, это будет с отбываться. А как вы оцените украинское кино на сегодняшний день? М кино, у нас есть перспективы, у нас есть огромный потенциал, то есть, что самое... Лучше, когда ты на дне, то что дальше некуда, можно только расти, знаете. И расти мы готовы. У нас большой потенциал творческий, большой потенциал человеческий. То есть у нас при желании сейчас все можно, потому что, к примеру, же на, на примере моего кино. Мой фильм имеет достаточно скромный бюджет, это где-то в 500 долларов, которые, это, в частности, мои деньги и моих близких, да, то есть родители, которые помогли, то есть и большинство, все люди, точнее, мне помогали так, то есть, да, за идею, за а, вот и можно сейчас в наше время за маленькие деньги создавать достаточно качественный продукт, который э, будет проститься спросом. То есть он не будет вызывать какое-то отторжение ни как у фестиваля, ни как у зрителя, ни как у режиссеров или творческой группы. То есть сейчас стало все намного проще. Это 10 лет назад, когда в Украине, условно, мы все снимали на пленке, сделать короткий метр стоил как минимум 10 тысяч долларов. То есть и без чьих-то вливаний или каких-то своих финансовых возможностей не было возможности. Сейчас возможность есть у всех. Поэтому, опять же, почему мы делаем такой конкурс, как «Украина шлях до чтобы все, кто хочет и кто может, снимали кино, отправляли нам и имели возможность э -э продвигаться дальше. Да? То есть под, мы сейчас ищем молодых, талантливых людей, которые будут делать украинское кино. Вот. И я уверен, мы их найдем, и вы о них всех еще услышите. Я теж сподіваюся на це. На цій позитивній ноті нам доведеться завершувати. Я вам бажаю натхнення і Спасибо. я вам бажаю успіхів. Я буду вірити вас і тримати кулачки, щоб все в нас було добре. Дякую Спасибо. вам. Сьогодні у нас у гостях був режисер Наріман Алієв. А ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайте», адже попереду ще багато цікавого.